Здравствуйте, дорогие друзья! Я Андрей Васильев, и сегодня я вам расскажу и покажу, как сделать каминный портал собственными руками. Мне будет помогать мастер на все руки Виталий Прокофьев. С чего начинают все обычно делать такие вещи? Естественно, я взял с интернет-портала нашего схему биокамина Trinity Lux 650. Это вот она нарисована. К ней прилагается схема ниши, куда будет вставляться встроенный биокамин Trinity Lux 650. И я взял и от руки просто нарисовал сам каминный портал. Без всяких каких-либо линеек. Вот вы видите, прям, что называется, карандашом взял, нарисовал то, что я хочу себе сделать. Какие материалы мы будем использовать для каминного портала? Прежде всего, гипсокартон, алюминиевые направляющие. Я думаю, что Виталий сам расскажет, что здесь, какие нюансы. Прежде чем начать строить данный портал, нам нужно выбрать, как уже говорилось, соответствующие материалы. Материалы мы выбрали. Для начала постройки портала нам нужно достаточно прочное основание. Вот сейчас я вам его показываю. Это фанера шестерка, обычная фанера, не шлифованная. Обрабатывается антипиреном, и по размерам данным в эскизе мы выставляем и прикручиваем профиля к основанию нашего портала. Вот, как видите, мы все это сделали. Ниша соответствует размерам, заготовки под нишу у нас все уже есть. Переходим к следующему этапу. Следующий этап задняя стенка. Она должна быть достаточно прочная, поэтому мы тоже используем фанеру шестерку. Вы ее здесь видите. Также по периметру выставляем профиля, достаточно прочно их прикручиваем, чтобы ничего нигде не болталось. Ставим боковиночки, боковые перемычки. Делаем под нишу вот такую вот рамочку, чтобы нам потом прикрутить боковые листы гипсокартона под сам биокамин. Таким образом, мы собрали, можно сказать, уже половину портала. Инструменты, используемые в изготовлении данного портала. Это основной набор для гипсокартона. Наверное, кто работал, все с этим знакомы. Это шуруповерт, нож по резке гипсокартона, ножницы по металлу, рулетка. Несколько слов о передней стенке данного портала. Как видите, мы ее изготовили из листа гипсокартона толщиной 9,5. Также используем оцинкованные профиля, вырезали нишу по размерам нашего камина. Обрамили ее профилями, и она у нас полностью готова для того, чтобы установить в основании портала. Сейчас мы устанавливаем переднюю стенку в основании портала. Лучше это делать вдвоем. Вот этот лист гипсокартона должен быть поверх профиля. Сейчас мы установили переднюю стойку. Теперь ее связываем перемычками с задней стойкой. Соединяем переднюю панель с основанием нашей конструкции. Это делаем с помощью саморезов 3,5 на 25 по гипсокартону. Гипсокартон металл. Виталий знает, что делает. Хорошо, когда инструмент находится в руках профессионала. Теперь наша задача зашить боковинки, боковые стенки портала. Мы заранее заготовили боковины из гипсокартона, и нам остается в данном случае эти боковины прикрепить к основанию каминного портала. Сейчас мы будем крепить боковину, боковой лист. Все подходит идеально по размеру. Наша задача прикрутить. Сначала крепим по диагонали, наживляем этот лист гипсокартона. Шаг саморезов примерно 25 сантиметров. как при обычном монтаже гипсокартона.
И теперь мы видим, конструкция приобретает достаточную жесткость. Вторую боковую стеночку мы прикручиваем аналогично первой. И таким образом у нас появляется достаточная жесткость конструкции. Сейчас будем ставить перемычки для верхней крышки, для придания еще большей жесткости нашей конструкции. Надо наживить одну сторону перемычек, чтобы у нас общая ширина совпала с верхней крышкой. По размеру верхней крышки фиксируем перемычки. Это нужно делать вдвоем. По аналогии ставим вторую перемычку. Сейчас мы приступим к монтажу внутренних стенок ниши. Они у нас также из гипсокартона. Процедура достаточно трудоемкая. Теперь мы монтируем боковые стенки внутренней ниши. Иваныч будет придерживать бок. Иваныч опять придерживает профиль. Это верно. Испачкался. Как же при работе не испачкаться? Ну вот мы заканчиваем уже обустройство этой конструкции. Сверху мы поставили уже последнюю часть, верхнюю крышку. И, кстати говоря, мы использовали огнебиозащиту для пропитки задней стенки фанерой. Если вы будете делать такую же нишу неподвижную к стене, то задняя стенка вообще не нужна будет. И вы будете крепить весь профиль к полу и к стенам. Соответственно, за счет этого будет достигаться более жесткая конструкция. Места перемычек мы обозначили фломастером на лицевой и задней стороне, чтобы в них было легко попадать при креплении верхней крышки. Это, так сказать, последние аккорды, нет, надо поглубже. Делаем на совесть, Виталий Васильевич. Согласен, Андрей Иванович. Если у нас конструкция не совсем, так скажем, получилась ровной, то выступающие части можно срезать канцелярским ножом. Уберем еще и за счет монтажа мозаики. Конструкция собрана. Мы на нее потратили порядка, наверное, 1,5 часов вдвоем, да? А если одному делать? Ну, часа 4-5. С подготовительными работами, с вырезкой, так скажем, вот этих всех частей, элементов, выстраивания конструкции из профиля. Ну, то есть за день ее, в принципе, сделать реально. Рабочее место должно быть всегда в порядке. Чистота – это гарантия, можно сказать, качественного производства работ. Сейчас главная интрига. Войдет ли наш очаг в нашу нишу? Ах, та-да-та-да-та-да-та-да-та-да, пам-пам. Все как в швейцарском банке. Как говорят наши люди, дело мастера боится. Очаг уверенно вошел в нишу, и теперь мы приступаем к отделке каминного портала. Для отделки мы выбрали красивую мозаику. И сейчас приступим к наклейке этой мозаики к каминному порталу. Для более экономичного использования мозаики мы должны сначала сделать раскладку. Используем мы монтажный клей. Впоследствии, когда уже встанет, застынет эта плитка на гипсокартоне, мы произведем ее затирку, и вы увидите уже готовое изделие в окончательном варианте.
Процесс затирки закончен. И вы сейчас видите камин-портал, который мы сделали в законченном виде. Совсем недавно он представлял из себя конструкцию гипсокартона и направляющих, а сейчас это элегантный каминный портал. Наконец-то пришло время вставить наш встроенный биокамин на место. Поставим сейчас его в нишу каминного портала. Достаточно тяжелая конструкция с топливным блоком. Аккуратненько, не задевая. Ну, легким движением руки у меня это получилось сделать с первого раза. В этом каминном портале мы использовали встроенный биокамин Goodfire Trinity 650. Ну, давайте его сейчас задекорируем дровами и зажгем. В принципе, процесс такой творческий. Можно применить смекалку и фантазию, ну и, соответственно, уложив красиво дрова. Ну, давайте зажгем этот биокамин. Сейчас он разгорится, языки пламени поднимутся на высоту 15 сантиметров. Он будет вас радовать и теплотой, и искренностью. И я думаю, что доставит вам удовольствие и спокойствие в семье. Конструкция из гипсокартона нам обошлась порядка 2500–3000 рублей. Для отделки этого каминного портала мы использовали мозаику из керамогранита. Он, конечно, не дешевый, но дает свой, так скажем, эффект. Мы на него потратили порядка 5–6 тысяч рублей. Итого нам обошлась эта конструкция каминного портала в общей сложности порядка 8–8,5 тысяч рублей. Встраивайте сюда любой понравившийся встроенный биокамин глухой и наслаждайтесь огнем. Ну что ж, каминный портал готов, биокамин на месте. Я говорю вам до свидания, до новых встреч.